Как тебя там зовут? Ильмир Тавкевич. Чего? Как вам лагерь, смена? Огонь вообще. Огонь. Понравился? Прям. Больше не поедешь? Прям до безумия. Смотри, вон все с одеялом. Это фу или ура? Я не знаю. Теперь 2 раза громче. Ура! Помахал, молодец, молодец. Тебе здесь нравится? Врешь? Мне тоже Еще раз вернешься, тут доля в конце. просто так. Загорелся. И говорит, гори, гори, ясно, что ты не факел-то что кинули? А с этой стороны. Ребятки, когда собираются на костре, то обязательно обмениваются песнями. Вот у нас здесь собралось очень много, а точнее 8 киностудий. И давайте мы сейчас каждая киностудия себя представим. Аплодисменты, грации! А мы встречаем звездочек, пожалуйста, звездочки! И... У синего моря! У синего моря! С именем странным! Кирилл. Молодцы, аплодисменты! Хорошо, самая у нас кто там сидит? Братья компания, да? Встречаем братью компанию, поехали! Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий. Выходила, песню заводила, расщепнулась и завала. Про того, которого любила, про того, чистеньку берегла, про того, которого любила, про того, чистеньку берегла. Молодцы, аплодисменты! Контролировать, чтобы не загорело. Что написал мне?